Мы же договаривались, что больше не опаздываем. Она и так нас ненавидит. Ну, ты, я смотрю, прям такая паинька, никогда не опаздываешь. Не понимаю, как они могли довести девочку до такого? Девочка, которая опоздала на пару за рок-концерта, боится холмика? Отвянь, а. Кстати, я отправила свой текст на международный конкурс. Думаешь, это сработает? Блин, это лондонский конкурс на лучшую рок-песню. Хотя бы попытаться. Да и потом это единственный шанс свалить из этой страны. Чё, мама? Ты ей сказала? Ты издеваешься? Она же утопит меня в своей святой воде и забьет крестом. Или сожжет на костре, как ведьму. Ага. Я дома. Абонент временно недоступен. Перезвоните позже.
Грачева! Так, это что тут у нас в ушах? Вдохновение. Вы приготовили доклад по Харперу Ли? Нет. Да откуда знать тебе, что такое вдохновение? И какие великие мысли были у Харпера Ли? Ну, то, что у вас сейчас. Сядь на место. Сахаров, Кадырова, Грачева. Грачева! Грачева! Да, даже не знаю, что тебе нужно сделать, чтобы получить допуск к экзаменам. Я же тоже там должна была сдать. Может, мы вместе с Викой подготовим презентацию по беспересмешникам? Хорошо, но это ваш последний шанс. Привет. Как ты? Да текст не могу написать. Проблемы с фантазией? Да не в этом дело. Ты же знаешь, я всегда тексты другим пишу. Не пойму, что за херня, но я ручку в руки взять не могу. Чего все так плохо? Алло? Да, забей. Обкурилась. Ведь куда нам до великих людей, которые вдохновлялись великими вещами? Даже не смей париться об этом. Забей на нее, тут фиг чем вдохновишься. Скорее бы свалить отсюда. Меня, кстати, Артем на выставку пригласил. Дичь какая-то. Он реально думает, что мне это интересно? Может, тебе туда и сходить? Вдохновиться великими вещами. Только ботаном не стань. Постараюсь. Я тебе ссылку скину.
Ладно, Давай. давай. Я ушла. Хорошо. Алло, привет. Представляешь, я первый тур прошла. Поздравляю. Это, конечно, круто, но второй тур не завтра, а вот экзамен завтра. Ты не забыла про задание? Да. Все будет хорошо. Слушай, а может сходим куда-нибудь? Отпразднуем мою маленькую победу. Ну, отдохнем перед экзаменом. Только если недолго. А твоя мама? Ну что, погнали?
ладно. Давай, пока. До завтра. Завтра последний шанс, не подставь меня. Алло. Марина, ты где? Не понимаю, что с этой картиной? Что? Что ты не
Пойми, это намного. Здравствуйте. Здравствуйте. Это я вам звонила. Так это вы та самая Виктория? Что случилось? Я знаю, это звучит странно, но мне нужна правда. Так какую именно правду вы от меня хотите? О чем эта картина? Ах да, одна из моих любимых тем. Когда у меня была маленькая дочь, я ее постоянно рисовал. Как недавно видел девочку на озере. У нее была вот такая шапочка с цветочками. Мне пришла мысль, сразу представил такой портрет. А чем вы вдохновляетесь вообще? Да по-разному бывает. Иногда какую-нибудь мелочь видишь, в голову может сразу композицию дать. Да и вообще, это такое обширное слово вдохновение. Это потребность в творчестве. Могу рассказать пример. У нас был попугай очень умный. Ему неправильно ухаживали. Никто не заболел. Как и умер. Быть художником маленьким,